На конкурс дети читают стихи. Гуленкин Валерий, 17 лет, село Дмитриево горы. Возвращение. Сергей Викулов. Вот и дом мой, старые березы у окна по-прежнему шумят. Я пришел, но почему же слезы? С радости, как люди говорят, утром рано-рано на крылечке, словно завороженный стою. И в окошко вижу я у печки маму постаревшую мою. Я шатаюсь, словно выпил лишку, только дверь толкнуть, и дома вот. Помнишь, мама, среднего сынишку, много доставлявшего хлопот? Ты меня бронила непоседой, я не унимался, все равно. Мама, это я пришел с победой, как обещал тебе давно. Я пришел, но знаю, нету брата. Я пришел, но знаю, нет отца. Утираю, будто виноватый в чем-то. Слезы смыли на лица. Сколько в волосах ее кудели прибыло. Я глажу седину. Нет, мы не на годы постарели, мама. Постарели на войну. Ведь и я не тот уже, я тоже юным словно я и не бывал. Эти годы я не просто прожил, целиком почти провоевал. Сколько в эти проклятые годы, мама, пережил я, испытал, знаю, капитанские погоны мне к лицу, но мне не по летам. Ах, стряхнуть бы с плеч моих усталость, да и тяжесть робы заодно. Поищи-ка, мама, что осталось от отца или брата, все равно. Баньку затопи, достань мне веник, облачаешь рубаху до штаны. Я хочу, родимая, поверить до конца, что я пришел с войны. Пусть нагрянут девки, как когда-то, встречусь с гармошкой у крыльца, разверну и вспомню. Нету брата, нету брата, вспомню отца, друга тоже нету. Брошу руку с клапанов, ударит сердце зной. Не разлука мы с тобою, муку пережили, сядь редком со мной. Дай хоть и руки я твои погрею, знаю, на войне я огрубел, но не бойся, я смогу и добрее, и нежнее, мама, стать к тебе. Взгляда равнодушного не брошу, и не упрекну тебя ни в чем, царскую твою, не бабью ношу, подопру своим плечом. Потому что понял я, на свете нет для матери страшнее судьбы ждать своих детей, когда их дети на войну ушли, не по грибы. Верить черным снам, бояться с глазу, плакать, но вершить такие дела. Русских баб, пожалуй, жизнь ни разу этой судьбой не обошла.